И вот случается чудо. И я очень люблю эти чудеса. Когда на такой старой орхидее, еще раз подчеркну, не пересаженной из покупного горшка, появляется молодая детка. Вот она. Вот видите, какое чудо случилось. Вот от этой старой орхидеи с цветоносом из точки роста. Ричи. Ричи. Ага. Ну, как хочешь. Юлечка. Юлечка спит. Зато Сёма уже здесь. И даже лег. Сейчас Лена придет. Профессор на месте? Да пришел же. Запрыгнул и лег. Добрый день, друзья! Очень хочется рассказать вам вот об этой орхидее. Я о ней рассказываю уже более 2 лет. Вот об этой орхидее рассказывала. А это ее детка. И недавно, чуть больше месяца назад, видео вышло в августе, а снимали мы то видео в конце июля, когда наконец-таки орхидея отцвела и была возможность отделить детку от этой орхидеи и разделить их, поставить отдельно. Но вот эта орхидея с цветоносом из точки роста, вот этот цветонос, вот видно цветонос, и она цвела, наверное, месяцев 20. Даже где-то есть видео, орхидея цветет 18 месяцев. Она и после этого еще очень долго цвела. То есть у нее было 3 цветоноса. Она на каждом из этих 3 цветоносов пробуждала все почки. Вот до последней почки я первые цветы, когда они отцвели, самые верхние, обрезала. И то одна, то вторая, то третья. И цвела она очень-очень долго. Красивые крупные розовые цветы. И называется эта орхидея Блюмингтон, если я правильно произношу название. Но так как эта орхидея с цветоносом из точки роста, она очень быстро выпустила детку. Детка это вот. Она росла вместе с мамой и тоже цвела, выпускала цветоносы, цвела. И я никак не могла их разъединить, чтобы пересадить. И вот это случилось в июле. Я отрезала детку, посадила ее в отдельную посадку. Вот, кстати, и цветоносы видно, что детка тоже цвела. Она прекрасно продолжает растить корни. Пока не цветет, рано, конечно. Но мне очень было жалко выбросить пенек. И всегда после того, как я отделяю детку, на канале мне обязательно кто-нибудь напишет: ну жалко же пенек, можно было бы его оставить. Да, я обязательно оставляю другое растение, если оно не было пересажено, если я его не разбирала, если оно осталось в покупном горшке. Я сказала, может же случиться чудо. Была одна прикорневая детка, листьев осталось не так много, корней не так много в горшке, потому что 3 года эта орхидея живет в этом горшке. То есть, может быть, 1–1,5 года до того, как она появилась у меня, и у меня уже 3-й год. Так что корней там немного. Просто корни-то орхидеи заменяют, а старые корни, они стареют и тоже
приходят в негодность, но какие-то корни остались. И вот случается чудо. И я очень люблю эти чудеса. Когда на такой старой орхидее, еще раз подчеркну, не пересаженной из покупного горшка, появляется молодая детка. Вот она. Как приятно, что теперь у меня будет две таких орхидеи, потому что цветунья она, но невероятная. Любит выпускать длинные цветоносы, цветет очень обильно, доращивает обязательно цветонос. Почему она и цвела так долго? Вот молодое растение, она выпустила цветонос, потом продолжила его, потом тоже так же, как и материнское растение, пробуждала почки и цвела тоже долго. Вот видите, какое чудо случилось. Вот от этой старой орхидеи с цветоносом из точки роста. Ну что, конечно, мне не нужно будет две таких орхидеи. И когда детка станет взрослой и выпустит свои корни, а наверняка это будет следующей весной, это будет подарок для моих подписчиков. Есть плейлист «Подарки орхидеи». Да, есть у нас плейлист «Подарки орхидеи». Зимой дарить как-то сложно. Было у нас такое, что мы дарили орхидею на 7 января, на Рождество, но не всегда погода позволяет увезти орхидею без последствий. Иногда бывает очень холодно, и такую орхидею сложно отдать в хорошие руки, даже если человек приезжает на такси. Но бывает мороз. В этом году так и случилось. Да, почти 10 градусов мороза. Не получилось отдать орхидеи. Так что все-таки подарки нужно делать в теплое время года. И давайте дождемся, пока эта детка станет более взрослой и достанется в подарок моим подписчикам. Пока продолжаем наблюдать. Друзья, у нас появился телеграм-канал. Давно работает канал на Дзене и открыт канал на Рутубе. С Рутубом пока сложно, туда сложно закачивать видео, но Дзен – это не переход на YouTube. У кого большие сложности с Ютубом, можно смотреть отдельно от Ютуба. А телеграм-канал, ну, мы там можем и писать, и показывать фотографии своих цветущих орхидей, и вставлять какие-то небольшие ролики, когда мы попадаем в магазины и там случайно встречаем орхидеи. В телеграм-канале будет всего много интересного. К сожалению, в телеграм-канале я не смогу отвечать на вопросы. На вопросы я отвечаю ВКонтакте. Там давно создана группа, и отвечаю я в личных сообщениях. В телеграм-канале есть чат. Да. Там есть отдельно чат. Если вы пишете в самой группе, все равно это все отражается в чате. А в чате вы можете подписаться на чат и разговаривать друг с другом, делиться какими-то фотографиями, спрашивать названия орхидей. Вы можете общаться между собой. Это тоже очень интересно. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.